Как от самого белого моря шел мужик, ни рыбак не помог. Шел острожник весь белый от горя, а на лбу было выжжено вор. Шел на Вологде, шел, торопился, чтоб живая свою мамку застать. Да в болоте гнилом провалился, стал тонуть, да Христа поминать. За грехи я наказана строгом, нечто скину, не видевши мать. И поклялся мужик перед Богом, коль спасет, больше не воровать. Затвердела трясина гнилая, кустик вырос под самой рукой, и поклон небесам отбивая, заспешил сын острожный домой. Долгий путь по лесам и болотам шел, местам дорогим. Умывался росою и потом, и дошел небесами храним. На хмельном Вологодском базаре, чтоб с пустыми руками не быть, стал острожник смотреть, что в подарок своей матери старой купить. Вот платки из парчи и сафьяна, шиты золотом. Дороги, ох, мужику они не по карману, а украсть не простит кражу Бог. Шел рядами, мужик торговался, кто-то водочки чарку подал. В охмелю грешный сын не сдержался и платок золоченый украл. Вот подходит он к дому родному, на крыльце его старая мать. И по случаю оба такому обнялись нежно, стали рыдать. Ночь проплакали, только на утро сын платочек ворованный взял. Материнские плечи окутал, тут Господь его и наказал. Мамка вдруг покачнулась и пала, как березонька под топором, да на холодном полу умирала, не согрета сыновьим теплом. Как обратно до белого моря шел мужик, не рыбак, не помор, в кандалах и весь белый от горя, а на лбу была выжжена вот!